Никакие ресурсы не бесконечны, и психологические в том числе. Очень важно научиться восстанавливать свои ресурсы. Для этого нужны достаточно простые шаги. И первое из них – это позаботиться, как ни парадоксально, о своем физическом состоянии. Если ты подустал психологически, то в первую очередь поспи, поешь, прими душ, обними любимую, и это уже полдороги. Вот. Но это как будто бы сиюминутное решение. А чтобы облегчить себе жизнь в будущем, очень важно обратиться к тому материалу, с которым ты столкнулся. А именно с той ситуацией, в которой ты побывала, которая вызвала в тебе такие эмоции, либо это ввело тебя в стресс, либо же это тебя как-то по-особенному взбудоражило. Проанализировать, позамечать свои чувства — это шаг номер два. И сделать некоторые выводы, которые ты можешь использовать в дальнейшем. Например... Ты выступил на конференции, и до того, как ты вышел на подиум, у тебя начались какие-то сумасшедшие движения в теле. Например, у тебя начался тремор рук, застучало бешеное сердце, поплыло все перед глазами. Ты как-то справился с этой ситуацией, вышел вроде королем и принцем. Потом хорошо бы заметить и обратить внимание, что же так, собственно говоря, ввело тебя в стресс такой. Возможно, ты сильно встревожился, что тебя будут оценивать. И тебе стало неловко или стыдно. Но, скорее всего, судя по реакциям тела, которые я описала до этого, тебе стало страшно. И здесь хорошо бы понять, чего именно ты боишься. Когда ты это поймешь и с этим встретишься, тебе станет в будущем легче обращаться с такими же ситуациями.